Привет, дорогие друзья! Вы на канале «Про дома на колесах». Меня зовут Александр. Со мной сегодня Аркадий. Мы в Голландии на заводе Тетфорд. Здесь производятся холодильники, плиты и биотуалеты для домов на колесах и прицепов дач. Мы проходим обучение и разбираемся в тонкостях обслуживания, ремонта этой техники. Есть что-то новое, о чем мы раньше не знали. Аркадий сегодня прилетел специально на это обучение. Вот в течение дня сегодня мы будем заниматься, изучать это все. Аркадий, скажите, пожалуйста, что вы видите наиболее важное, так скажем, в этом тренинге сегодня и какие новинки? Для меня, как работника сервиса и руководителя, есть много моментов, которые будут интересны. И вам, друзья, всех деталей и красок рассказывать не буду, потому что есть свои технические сложности, моменты, связанные с обслуживанием, ну и, естественно, секреты производителя. Единственное, что скажу, уровень наших знаний растет, поэтому все больше и большим клиентам мы сможем помогать и в дальнейшем использовать их автодома. Это вакуумный тормоз, который находится наверху туалета. Вы знакомы с ним? Я видела его пару раз, но так и не знаю, для чего он. Не стыдитесь этого. Мы уже несколько десятков лет занимаемся обучением дилеров, и за все это время очень мало кто вообще знал, для чего это нужно. А вы знаете, что это? Не видел? Да, видел как-нибудь. Если включаешь кран душа, то сюда не идет. Ну, если любой кран, если включаешь, сюда не идет. Только если включается электромагнитный, когда пускает. Ну, 90-е у нас все такие. Назначение этой запчасти в том, чтобы не дать грязной воде вернуться обратно в шланг с чистой водой. Сегодня нам сообщили на тренинге, что постепенно абсорбционные холодильники будут уходить в прошлое, и их будут целиком заменять компрессорные. Мы разобрались в различиях принципа работы. Очень важно, что вы можете увидеть, какое входящее напряжение. Это важно. С помощью этой станции вы можете сделать некоторые тесты. Хитрая вещь на будущее, что все, что вы видите здесь, должно соответствовать полностью этому. Другими словами, у клиента есть приложение. Он приходит к вам и показывает. Вот у меня по приложению здесь должно быть 11 градусов, но здесь 9. Что вы собираетесь сделать с этим? Я видел такое в Америке 10 лет назад. Да, то есть это совсем не новое. Нет, ваш холодильник сообщает вам, что ваше пиво остыло. Ну да, или тебе приходит на телефон сообщение, что у тебя закончилось молоко, и они доставляют его тебе. Это нормально, абсолютно нормально. Да, в Голливуде. Абсорбционные – это газ, это огромное количество тепла, которое выделяется, есть какие-то сложности, особенно в летнее время, перегреваются. У компрессорных вроде этот вопрос уходит. Важно иметь приборы, благодаря которым можем проверить, что не так. Так, теперь у меня есть контакт с ним. Минус 17, минус 23. Где? Вот здесь.
Вы можете отправить статистику себе или прямо клиенту. Okay, so Так, 60 градусов. О, это идеальный показатель. Хочет 200 найти. I don't think we are. Не найдет. Газ должен гореть. Газа нет. No, no. Не будет. On the iPhone, there's a level. Ты говоришь, может iPhone положить, iPhone, you can check it. посмотреть. Ну, надо на платформу, где он стоит, на пол. Да, но у нас есть это, как называется? Уровень. Нивелир, он не электронный, там не увидишь. С помощью рабочей станции вы можете легко проверить холодильник, особенно когда в прокате это нужно сделать быстро. Абсорбционные много лет работают, себя достаточно хорошо зарекомендовали. Есть свои критерии по работе как одного варианта холодильников, так и другого. Поэтому, опять же, просто практика и условия эксплуатации покажут, что займет нишу. Ну, то есть главное сейчас для нас узнать о тонкостях обслуживания, ремонта этой техники. Мы с этим разбираемся сегодня и надеемся, что уровень сервиса, поддержки наших клиентов, которые используют это оборудование, будет увеличиваться. Посмотри внимательно, где-то здесь ошибка. Вот эта деталь не на своем месте, и поэтому теряется соединение. Да. Ну что, выполнили задание по ремонту? Yes. Да? Спасибо за то, что сегодня с нами, Аркадий. Надеюсь, не зря посетили этот тренинг. И полагаю, что сегодня мы получим какие-то документы и сертификаты, которые подтвердят то, что мы прошли, научились и готовы дальше работать с этой техникой и, скажем, представлять компанию Тедфорд в России. Мы закончили тренинг на заводе Тедфорд, познакомились с производственной линией, посмотрели, из чего собирается эта техника, получили сертификаты о успешном прохождении обучения. Какие планы, что дальше, какие задачи будут стоять? Мы считаем, что сегодня у компании Тедфорд в России появился надежный, проверенный временем партнер, компания «Яхты на колесах». И мы будем высоко нести вот эту высокую европейскую планку, которую взяла компания Тедфорд, инновационная компания. И все вопросы по самым современным холодильникам, плитам, кухонному оборудованию, биотуалетам и самой современной химии, все ответы теперь можно найти в компании «Яхты на колесах». Ура, товарищи! Какие-то конкретные технические новинки можете озвучить? Что-то увидели, что-то важное для сервиса этой техники в России? Анонс идет на то, что мы по части холодильников уходим на компрессорные. Время покажет, как они действительно себя проявят в разных режимах эксплуатации. Анонс благоприятный. Будем работать, тестировать. Самое смешное, я хочу сказать, мы работаем уже 11 лет и продаем продукцию компании Тедфорд в России. Во всех наших автодомах есть и холодильники, и биотуалеты Тедфорд, и плиты. И вы знаете, за 11 лет не было ни одной поломки. Первый бракованный холодильник мы привезли сегодня с собой. И самое смешное, что по дороге из России в Голландию он заработал. Above here, it's good. It's okay. Yeah. Если веришь, что сейчас... Now we have no problems No. with Adria. Okay.
Да. Minus 32. Okay, but it's working extremely well now. Качество, проверенное временем. Однако. Ну что ж, друзья, спасибо, что подписались и смотрите. Впереди интересные сюжеты про автодома и про жизнь в путешествии.